Друзі, телеканал Миколаїв представляє програму Стоп кадр студії Ані Тарашевська. Який з видів музичного мистецтва найбільш витончений? Ми дізнаємось в нашій сьогоднішній програмі і поцікавимось, як в Європі ставляться до миколаївських музикантів. хор – это самый тонкий вид искусства. Звучит все, звучит внутреннее мировоззрение каждого хориста, звучит умение взаимодействовать, ансамблировать, звучит желание преподнести, звучит энергетика каждого человека. Я это вспоминаю с большой любовью, с большой теплотой. Я буквально еще несколько лет тому назад пела в этом хоре. Дело чести было представить культуру не ущербной, а культуру максимально высокого уровня. Самое главное то, что этот хор действительно профессиональный. Этот хор существует не один день. В этом году мы отмечаем 40 лет этому замечательному коллективу. Героини нашей сегодняшней программы – Миколаевские женки, которые подкорили Европу. Миколаевский женский хор – Имени Светланы Фоминых. Вы уже отряхнули пыль немецких дорог со своих чудесных маленьких ножек. <реклама> Дороги в, в Германии не пыльные совершенно. Чистота вокруг, это факт. Ну вот смотрите, мы здесь на родине, но тем не менее здесь тоже. Давайте вот пройдем и наши телезрители посмотрят, что у нас тоже есть совершенно замечательные места здесь в Николаеве, по которым так приятно гулять и беседовать с хорошими и очень э, знаменательными людьми нашего города. Это вот наш сегодняшний герой Татьяна Анатольевна Островская. Нам посчастливилось пройти кастинг и попасть на международный конкурс камерных хоровых коллективов в Германии в городе Марктебердорп. Этот конкурс – это конкурс хоров High Level, высшего уровня. То есть мы соревновались с профессиональными коллективами со всего мира. 15 коллективов было отобрано для участия, и э, Германия, значит, принимающая сторона для этих коллективов, оплачивала проживание, питание как бы, и программу для коллективов. Ну и конкурс, соответственно, очень сложный. В принципе, я всегда боялась этого мероприятия, потому что Светлана Григорьевна Фоминых была в, на этом конкурсе в 1991 году, и там взяли спецприз за «Фольклор». Вот. И там, зная уровень, я была поражена, что мы прошли, во-первых, во-вторых... Вы не ожидали, что вы пройдете? Ну, туда ссылаешь материалы, это аудио, это э, видео не старше трехлетней давности, с живого концерта, то есть чтобы они могли оценить уровень коллектива вот примерно вот сейчас. Вот. И для нас уже была большая радость попасть в, эту, в эти... Даже в эти, просто участия. попасть только, Конечно, да? Конечно, зная конкурентов. Наши девочки, да, тоже культурно. Телезрители, посмотрите, буквально звезды перед концертом. Уникальная возможность посмотреть. Вот. И, конечно, для нас было счастье и большая ответственность. Поэтому подготовку мы начали серьезную. Конкурс состоял из двух раундов. В первом раунде обязательно нужно было исполнить произведение эпохи барокко или ранний, э, возр, раннее возрождение. Второе произведение обязательно эпоха романтизма должна была быть представлена. Третье произведение это произведение, написано с немецким композитором, Вольфрагом Бахен, Бухенбергером, э, уроженцем, скажем, Маркта Бердорфа, который... Э... Значит, как обязательное для всех хоров в нашей категории было, и поэтому можно было сравнить как бы, уровень трактовки, вокальные То есть одно и то же произведение поется, и слышно, какой хор, как это подает, где работа вокальная, где работа дирижерская и так далее. Очень интересная музыка, вот мы, нам она понравилась, и мы сегодня будем его исполнять. Давайте прямо сейчас послушаем э, фрагмент выступления Хура фамильных художественный руководитель Татьяна Островская. Викторовна, будьте добры, ваше присутствие здесь как директора детской музыкальной школы номер пять. И эти цветы это как дань уважения своей коллеги, директору детской музыкальной школы номер, номер 2. 2 Татьяне Совершенно Островской. Верно. Совершенно верно. Ну, вы знаете, сегодня очень хороший день, потому что я пришла поздравить действительно свою коллегу Татьяну Анатольевну Островскую э, как директор дружественной школы. И я пришла, пришла поздравить своих любимых девочек, потому что я тоже пела в этом хоре, я участница этого хора. Я это вспоминаю с большой любовью, с большой теплотой. Я буквально еще несколько лет тому назад пела в этом хоре, но к сожалению, вот. На сегодняшний день я пока что на скамейке запасных игроков. Тем более, что поют мои студенты. Я руководитель женского учебного коллектива, нашего любимого, любимого горячего мною колледжа культуры и искусств. И там в этом коллективе поют сегодняшние мои студенты, мои выпускники, чему я несказанно рада. Ну, можно сказать, что вы не отошли в сторону от искусства, а вы просто немножечко переключились на другой род деятельности и куете кадры для любимого хода. Вы знаете, мы идем параллельно, вот параллельно, да, и куем кадры, а как же, ведь это же наше будущее. Всегда должно быть какое-то молодое поросль, молодое пополнение. А вот молодая, свежая кровь, свежая энергетика. И вот мы с большим энтузиазмом подключаемся к этому делу. Да, друзья мои, а что сейчас получается из этого, вы увидите и услышите. Татьяна Анатольевна, вот только что мы прослушали это замечательное совершенно произведение, конечно, в исполнении нашего хора оно звучит совершенно потрясающе, и для того, чтобы добиться такого исполнения, конечно, нужна большая работа, правда? Просто да, так ничего не дает. Это очень сложная, кропотливая, потому что хор – это самый тонкий вид искусства звучит все. Звучит внутреннее мировоззрение каждого хориста, звучит умение взаимодействовать, ассамблировать, звучит желание преподнести, звучит энергетика каждого человека. И связки не струны, их не поменяешь. То есть если человек болен, или он не в тонусе, или у него плохое настроение, или он не выспался, это все отражается на звуке. Поэтому, конечно, девчонкам памятник можно поставить при подготовке то есть все либо студенты, которые учатся, либо люди, которые работают на 150 работах и как правило поют. Конечно, при такой усталости глобальной это было крайне сложно. И вот тут мы, наверное, как бы чуть-чуть и проиграли конкурентам, потому что когда ставят свежие голоса, холеные, здоровые, они ничем другим не занимаются, они получают зарплату, потому что они работают вокалистами в хоре, потому что работа очень трудная. Тем более такой репертуар и специфика женского хора, когда альты по в баритоновой тесситуре, а сопрано постоянно должны работать в высокой тесситуре, это физически крайне сложно. Вот такие вот сложности. И в принципе, когда мы ехали на этот конкурс, мне эта ситуация напоминала, ну вот представьте себе, футбольная команда там пятого Жека выиграла турнир чемпионат Европы по футболу, то есть где-то так. Вот. Но, тем не менее, очень приятно, что традиции хоровые в нашем городе, заложенные Светланой Григорьевной, это очень глубоко. Многие только сейчас для себя открывают ту музыку, которую хор Фоминных исполнял 20 лет назад. Вот далеко не нужно ходить. Одесские женский хор «Ариана» есть, замечательный тоже коллектив, им 8 лет. И вот они только в прошлом году спели произведение «Рунчака», огромное полотно «Иисус Христос», за которое Светлана Григорьевна в свое время получила на Шевченковскую премию за исполнение, потому что крайне сложная музыка. Мы ее записали в 2006 году. Кстати, здесь в кирхи происходила запись. Ну вот. Но некоторые только-только для себя открывают этот мир. А для нас это уже пройденный этап, уже поиски, уже ищем себя и в автентике. И новая музыка совершенно невероятных композиторов украинских сегодня есть. Мы с ними сотрудничаем. И осенью, когда состоится наш концерт, посвященный 40-летию со дня основания коллектива, он состоится 6 ноября. Мы, Я бы очень хотела окунуть зрителя в мир современной украинской хоровой музыки, потому что это целая плеяда замечательных композиторов. Не все знают об этих людях. Их, и в рамках нашего 40-летия я бы очень хотела окунуть зрителя вот в творчество этих удивительных людей. Ну давайте пока не будем ждать еще, пока до осени далеко, дорогие телезрители. Сейчас, вот прямо сейчас мы можем с вами, имеем такую замечательную возможность... Послушать. Вернемся к все-таки конкурсу, который престижный конкурс, но который забрал много сил. И, конечно же, пойдемте, и, конечно же, вот эта программа, которая была представлена на этом конкурсе, если она покорила немецких зрителей, все-таки она высшего Класс. Конечно, конечно. Репертуар у нас был очень контрастный. То есть мы брались и за огромные полотна сложности математической, даже я бы сказала, и в то же время включали легкие обработки там сербской музыки украинскими композиторами или произведения с включением украинской и автентичной народной песни. Это было очень интересно, и немцам понравилось. Рукоплескали. Не только члены жюри подходили. Там сидели представители Кубы, Словении, пожимали руки, говорили там, Мы, когда вас слушаем, мы слышим больше, чем хор. Мы слышим космос вокруг вас. Вот такая была формулировка, и что-то в этом действительно было. Телезрители, давайте послушаем космос. Я думаю, вы не пожалеете. увидеть и услышать Космос, как выясняется, для этого даже не совсем нужно лететь в космос. Как оказывается, можно достаточно прийти на концерт женского хора Фоминых и улететь в космос. Я надеюсь, нам удастся погрузить в эту атмосферу нашего зрителя. И, конечно же, я думаю, что все-таки и поездка такая, и вообще вот сам хор, сам, для того, чтобы развиваться, нужно ездить, потому что артисту нужно гастролировать. Для того, чтобы гастролировать, для этого нужны средства, для этого нужна и поддержка. Вы пользуетесь такой, получаете вы поддержку? Ну, сейчас как бы это не совсем гастролировать, это был конкурс. И для нас это тем более важно, потому что конкурсе э, ты выкладываешься настолько, то есть есть возможность для роста. Ты видишь коллективы, которые очень сильные, и, конечно, это стимулирует расти. Потому что бывает, что просто гастрольная деятельность, как бы пришли, спели, ушли, пришли, спели, ушли, она как рутина становится, а этого бы не хотелось. Почему я так радую за конкурс, это очень сильно стимулирует к росту коллектив. Вот. И, конечно, в этот раз крайне сложно финансово у нас положение практически катастрофическое, но благодаря доброй воле губернатора Дима Ивановича Мерикова, благодаря доброй воле Оксаны Альбиновны Янишевской, откликнулся спонсор и меценат Капацина Николай Васильевич и посодействовал, финансово нас поддержал в этой поездке. Конечно, у нас затраты большие и кроме поездки, это визы, то есть визы за свой счет, это сейчас стоимость визы, это моя месячная зарплата, грубо говоря, а не говоря уже о а харистах. Ну вот, и очень много нужно ресурса, есть очень много интересных идей для реализации, которые для театрализации, какой-то виджей. То есть есть очень много идей, которые требуют определенного ресурса. Я очень надеюсь, что к ноябрю месяцу удастся найти еще меценатов или спонсоров, которые которые проспансируют реализацию на в этом коллективе. Сегодня будет новая музыка, но каждый бриллиант должен иметь огранку. Поэтому и хочется сделать еще и как бы такое яркое, интересное решение на закрытых площадках, на сцен сценах. Такого э, дворца культуры, например, областного. То есть там есть нюансы и очень много идей на реализацию, которые хотелось бы привлечь еще дополнительных инвесторов. И сейчас мы э, послушаем фрагмент новой музыки э, в исполнении нашего Николаевского женского хора Фоминых. Татьяна Анатольевна, будьте добры. Вы говорили о том, что когда вы э, выступали на конкурсе, то выступали э, профессиональные харисты, э, иностранцы, немцы, кто там приехал еще, они были такие выхоленные, такие самодовольные. А наши девушки, вообще наши люди, они немножечко загнаны, и при этом они всегда лучше. Но вот в их присутствии вы не чувствовали некую ущемленность, что вот они такие э, досмотренные, а нам приходится столько бегать и трясти всем, чем можно, чтобы хоть что-то выбегать. Ну, конечно, да, была такая оттенок внутри, вот. как же так? горечь, да. Да, есть. Но, зная, какое сложное положение в нашей стране, тут уже даже дело чести было представить культуру не ущербной, а культуру максимально высокого уровня. И нам, то есть, грело то, что мы... Яркие. нам есть что показать Европе. Допустим, мы не, не едем тратить деньги на дешевые китайские сувениры, а у нас есть высокое искусство, которое мы можем достойно представить на больших сценах европейских. И это самое важное, я считаю. Вы. Сегодня, друзья, нашими героинями были участницы женского хору имени Светланы Фаминих. І художний керівник хору Тетяна Островська. Яні я Нітрашевська прощаюсь з вами, а зустріч з нашими героїнями продовжується. На все добре.